Беларусь, Могилев. Днепро, Украина. О работе, дела, житейских беседы веду. У вас плоховато слышно, чуть ближе к микрофону. Ну, это вам надо поближе к микрофону посесть. Ну, ладно, понятно. Повторите, что вы сказали. Попытаюсь прислушаться. Говорю о работе, о делах житейских беседы веду. Ну, я точно так же. Ну, ясно. Меня... А где работаете? Что у вас за такая обстановка? Газпром. Газпром в Беларуси, Газпром. А что не Белпром? На, игле российской. 14 или 15 год это самое. Газпром выкупил транзитную магистраль Беларуси. А, подождите, это та, которая идет с УНЕЧИ? Вы на ней сидите? Нет. Нет. А УНЕЧИ это что? Да, газопровод. Да, да, да. Нефтепровод, дружба. А, то нефтепровод, да. Нет, Газпром занимается поставками газа. А УНЕЧИ, не не дружба, долго. это нефть и... Да. и... Да, и нефтепровод. Это такая же... Нет, у меня э, это, сейчас чат у меня облетывает. Это не то? Да. Я думаю, недолго вам осталось с ними Нет, сотрудничать. Ну, недолго, не знаю, там, а? Кому долго кому, недолго. Там, да. уже, там уже все горит и пылает. Вам скорее надо брать свою власть в свои руки, забирать это все ага. назад в Белоруссию, гнать кацапов ага. с санами, тряпками туда в Россию, потому что ага. хорошего ничего не будет. Ну и вашего таракана ну, Усадова тоже в принципе надо сносить. Что... А, а почему украинцы не взяли власть в свои руки? Взяли. Мы почему они отдали власть? Кому? Кому западным не... компаниям, западным политикам. Отдать власть не надо, мы самостоятельно. Бегали там кастрюли одевали, там это самое. Вот. Вы, допустим, смотрите, мы идем вперед, а вы катитесь в бездну. Да ладно. А куда это вы идете вперед? Расскажите. Ну а чего, ладно. Ну, что, ну, куда, куда? Просто, что, например, вы, что, что, что вы без а... России стоите? А... Что вы без России а... А... стоите? Мои внучки не боятся взрывов. Знаете ли, нет? Ну подождите, если война к вам придет, я думаю, они тоже будут Мои сыны не идут на войну. Пойдут, пойдут. У вас же шусаты But... a... толкают, он же ж... россиян... И вы, и вы мне что-то говорите. Остановитесь, давайте по очереди говорить. Смотрите, ваш, усатый, ваш таракан со... с территории России запустил россиян не на надо Украину. Людей. А вы знаете, о ком обзывать. я говорю? Если я начну обзывать Подождите. вашего кокаинщика, ты говоришь, что ваш уши Стоп, стоп, стоп. Завянута. стоп, стоп, А откуда вы знаете, о ком... за языком. А откуда вы знаете, о ком я говорю? А? Я все прекрасно знаю. А, то есть вы знаете, что это Но. Лукашенко усатый потому таракан? Что Классно, ваша культура, хорошо, хорошо. С 2002 -го года, я, я знаю, знаю. Да, я знаю. А я знаю. Значит, смотри, Беларусь. Пока что ног с головы снимите, Беларусь, Беларусь, тебе надо позавидовать Но. нашему ну, чугунку. потому что если Рашка Но. сейчас упадет, за Рашкой упадете вы. Объясняю, угу. почему? Объясняю. Ваш усатый таракан угу. позволил России зайти с вашей территории. Угу с белорусской, mm -hmm. к нам в Украину. Вы думаете, mm -hmm. мы это забыли? Уже, говорят, все mm -hmm. НПЗ близлежащие, все. А у вас остался один Мозырь, еще кто остался? Mm -hmm. И вы думаете, на него дрончика не найдется? А не будет НПЗ и не будет калильных этих самых удобрений. Что вы сможете? Вы картоху mm -hmm. не можете уже сажать. У вас mm -hmm. урожая картохи уже нет. И куда ты идешь, mm -hmm. белорус? Mm -hmm. У нас война, у нас картохи mm -hmm. вот так, с префицитом. Бензин любой есть. А у нас война. Mm -hmm. Что ты? Тебе остается mm -hmm. только улыбаться. Таракана давай. сносить надо. Таракана сносить. Ну, давай. Вот эти слова, вот эти слова я хотел бы услышать буквально через полтора месяца. А уже три с половиной года вы будет, все да. хотите слышать. Нет, не полтора года, а полтора месяца, блядь. А, то есть ты хочешь все-таки, чтобы... Ты будешь закутываться в одеяло, блядь. А я Тебе знаю, будет Да я знаю. Тебе будет... даже не на чем будет яйцо пожарить, нахуй. Да я ладно, да ладно. И да ты ладно. мне что-то говоришь, нахуй. Ой, ты ой, мне предлагаешь ой. войну, блядь, еще серного, <связывающие> да, да. Страну, учебную, смотри, учебную, да. смотри. Да вас нет, если нет, нас у нас нету, если нету, а вы зато есть, вы вас зато есть. Вы без Повторяйте России никто. Сейчас Россия Повторяйте ляжет и Белоруссия ляжет. Вы без России никто. Вы ляжете, вы не ляжете. Вы ляжете. Это территория, которая у вас. Вы ляжете. У вас с одной стороны. Смотри, у вас с одной стороны Как он горит, как он загорелся Беларусь. На территории ой. Украины, ой-ой-ой, вот, вот она вострякивает на. вот такая правда. И мне не рассказывай, кто, как там, усатый там таракан. Беларусь, что ты загорел? Мы за своими. Беларусь, смотрите, бля, чего ты шутили, горишь? Бля? Видать, я тебя, видать я, я тебя, больное потрогал. Что ты загорелся? Я с тебя подожди. Я с тебя подожди. Смотри, Беларусь. Ребята! Беларусь! подожди, ну очереди. по очереди, по да. очереди, давай, да т... я знаю. Куда Та ты будешь утекать? Да я знаю, это мне уже три с половиной года говорят. Куда ты будешь скажи мне, мне... куда ты побежишь? К тебе, к, тебе к тебе побегу, к тебе побегу, <как> к тебе побегу, к тебе побегу. Да я тебя смещу, буду там жить у тебя прекрасно. А ты вражку убежишь! туда на Урал убежишь. Подожди, Ребят, нормальные, нормальные пацаны, и да, пацаны и с с понять, из Беларуси, таракана. <laughs> да, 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 да. Ты, а что ты загорелся? Что ты матюкаться стал? Что ты матюкаться стал? Что ты горишь? Что ты заматюкался, Я ни одного матерного слова на тебя не сказал. Что ты горишь? Да нет, да успокойся. А не что ты матюкаешь? а какое, какое я тебе ты сказал? за своим разговором просто не следи. Какое нам? слово? Это, смотри, мать, смотри, мать, смотри мать. я, я же себя смешу. Ну, я же был ты уже. заряжал так, что мама не горит. Хорошо, смотри. Это, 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 это. Я а мне же... рассказывать, нам. Это, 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 это. Я тут дум... уже что у меня... Б... Белорус, смотри, остановись. Смотри, я блогер. Наш разговор я, нас, наш разговор я пишу. Выложу про усатого таракана все увидят, что ты знаешь, кто это такой. Да мне насрать, я задачу. Я что знаю, я знаю. Ты же настроешься. Ты больше, чем насрать. Да вот, послушай, передай там своим. Кому своим? Ну кому своим передавать? А, я Что Но... ты говоришь? Что Но... ты натюкаешь? Банк. Да. Кольцевая, а не убивать свой народ. Остановись на. на... да скажи, кто Чего? ты? Представься, кто ты? Что, что, Ну дальше что? Что ты можешь? Что ты можешь? Я убили? ничего не могу, да, смотри. Мое. Я ничего не могу, но что да, ты через меня передаешь? Ты ничего не предъявишь, потому ничего. что ты пустое место. Блин. Да, подожди, скажи тебе. тебя пожалуйста. никто не слушает. Знаю. Чего? Скажи, пожалуйста, зубы у тебя но. есть? У тебя нижние зубы есть? Покажи. Но. Мне кажется, у тебя зубов нет. Ты как все россияне без зубов. У меня нету нихуя. Зубы Блядь. покажи нижние зубы, нижние зубы покажи. Тебя ж как лошадь на не У тебя картохи нету, и зубов у тебя нет, и ты мне пытаешься тут что-то рассказывать. У тебя зубов Я? нету! Нету зубов! Я тебе рассказываю! Без зубов не может рассказать! Не нет, нет, ты не можешь нет. Ты у тебя без тебя зубы! Нет. Черт, ты нету. Украина, Но это моя родина! Ой. Без России никто! Ой. Ой. Без России никто. Ой. Ой. Вот пролетит, не да, да. Нет, <соцентричен> и зубы не при чем. не картошка, Мы, Да нету ни картохи, ни зубов. Злота, <соцентричен> <соцентричен> зубы где? <соцентричен> алло. <соцентричен> алло, алло, как зубы. <соцентричен> <соцентричен> О, привет! остановись, смотри, не ругайся сразу. Ты морковки, что он съели. Нифига себе, ты какой умный. Для тебя шутки да, такие смешные. ты выглядишь так как будто ты морковку все жрешь. Да. Желтый такой. такое. Да. Печень посмотри на вот, дедушка. Какой смешной. Ты такой забавный. Ты так пошутил смешно. У тебя хоть зубы есть или нет? Или тоже без Не, зубов? ну просто ты выглядишь так Ну что, что сделаешь? Ну что сделаешь? Интересно. Зато ты хорошо выглядишь. Не, ну я выгляжу как наркоман на последней стадии списка. Я не все, спыта, все Отлично, все. Я меньше всего Но хотел нет, оценку. Боже. Это безумный опять пришел? Куда пошел? Почем картоха в Беларуси? Алло, алло, бульба почем? Есть бульба или нету? Бульбы нету, И они бульбу просрали. У них усатый коммунистам дай порулить, у них в Сахаре песка дефицит будет. Они усатому таракану нет, нет, дали нет, порулить, нет, у картохи нет, в Беларуси нет. нету. Боже, это анекдот. Они на нас смотрят, что да, мы ну, кастрюли а, да. а, Белару... а где картоха, Виду, пацаны? Вроде бы, такой... Мужики, ну, картоха есть? Интеллигентный. Mm -hmm. А послушаешь, ну дебил, блядь, редкой Я дебил, я, я не, не спорю, картоха есть, мужики? Картоха, покупаю а картоху. У них картохи нету зубов, а дебил я, оказывается. Просрали, просрали, Беларусь. Живее, Беларусь. Чуть-чуть еще живе, но придет. <laughs> В смысле, что не живет уже Беларусь? А, бухай, бухай, давай, повеслась. Давай, бухай, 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 бухай. бухай. Пробухай, Беларусь. Пробухай, Беларусь. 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 Опа-на. Все, он красавец. Таких белорусов мы еще не встречали. Свои железные чашки запить. Классика жадная. Чао. Это было эпично. Хотели белорусов? Ну, я знаю, что не хотели. Но я вам их тут показал. Сори за маты, белорус без мата, они же у кого? Они же на Аспроме работают. Все понятно. Канал Папа Радио, идем дальше.